Всем привет! С вами канал Родные Просторы. Сегодня мы сидим без света. Дубарь страшный, котел у нас двухконтурный, и это такая зараза. Поэтому вот растопили каминчик, который греет только когда сидишь рядом с ним. Бонечка, елочка без огоньков. Ой, кто тут пришел? Гекуля просится на ручки. Гекуля. Грей, как всегда, в ожидании, что его выпустят на улицу. Сейчас сфокусирует. Нет, что-то не хочет. Темно, не нравится фотоаппарату, не хочет работать. Кирюха, он что-то бегает. Так что... Такие у нас пироги. Вот что я хотела. Я хотела показать вам свинку, которую мы сшили. Сейчас, секундочку. Подушечка, чтобы не загорелась еще от искорок. Так, сейчас мы быстренько посмотрим свинку. У нас новая свинка. Вот такая порося. Плохо, что нет цвета. Лучше никак не получится. Ну вот. Вот такая свинка у нас вышла. Ой, плохо. Не хочет фокусировать. На улице у нас сегодня дождик. Плохо видно. Дождик капает. Градусник. Сколько у нас градусов? Попробуем посмотреть. Да я не вижу сколько. Ну, в общем, наверное, плюс 5, я так думаю. Да, Кирюха? Ты в окошко пришла посмотреть? Воробушков погонять? Да, Кирочка? Любительница лазить по столам. Да, Кира? Ты любительница лазить по столам? Так что вот сидим все и ждем включения света. Без интернета грустненько, без телевизора. Все привыкли к цивилизации. Ну, телевизор мы не страдаем, его практически не смотрим. А вот интернет, это да. Так что вот такие у нас сегодня пироги. Заходите в гости, ставьте лайки, пишите комментарии, нажимайте на колокольчик, и вы будете в курсе всех событий. Всем пока!